Ребят, всем привет! Ну что, начнем. Новость у нас не из лучших. Не сделал я ее. Не получилось, не знаю. Что там? Мозги на мне все выпило, блин, это пипец какой-то. В общем, что? Короче, я не стал снимать видео прям все целиком досконально. Как вот это, сними вот это, поставим вот это почистим. Это было, не знаю, да, это очень долго. Сейчас я объясню всю суть. И плюс потом покажу, что как я делал. В общем, с чего мы начали? Приехал я на яму. Ну что мы сейчас начинаем делать? Сейчас, в общем-таки, завожу машину, прогреваю, едем в другой гараж, где есть яма. Там, короче, мы и будем все делать. Ну и с чего-то уже начнем. Так что сейчас пробуем, запускаем ее. Посмотрим, как она будет работать. Температура двигателя -6. Ну вот как вы слышите, сейчас вот ничего не будет, сейчас вот ничего не стучит. Так что, говорю, возможно, ничего серьезного нет, просто, возможно, гидрики. Сейчас, короче, меняем масло и смотрим результат. Я думаю, обойдемся заменой масла, фильтра масляного. А там как покажет. Приехал я на яму. Что я сделал первым делом? Это, конечно, слил старое масло, посмотрел, что там. Посмотрел поддон, нету ли у него стружки, там, и все такое. Так, ну вот мы в гараже. В общем, купил я масло. Решил я взять ЗИГ 10/40 X5. Стоит он бюджетно, 1000 рублей. Ну, думаю, пока пойдет такое. Фильтр взял. Ну и прокладку под поддон. Так, ну в общем, сейчас сливаю масло. Посмотрим, какое оно сольется. Ну и думаю, я по-любому буду скрывать клапанную крышку, так как гидрик надо будет менять по-любому. Заодно и глянь. Так, ну что я скажу. Критичного ничего нету. Стружки нету. А вот этот налет, который... Ну, это может осаживается со временем. Какая-никакая грязь, масло. Плохое, может, когда-то было. Но это вообще не критично. В общем, с поддоном у нас... Конечно, не все так гладко. Конечно, это все мы помоем, очистим. Так, в принципе, ничего плохого. Головка у нас, короче, под вскрытие попадает. В общем, было немножко грязновато, да, какая-то налет уже был давнишнего масла, либо то, что вот этот, как мне говорят, что Рольф это залитый Лукойл обычный. Лукойловские движки я тоже вскрывал, когда работал в сервисе. Да, там похлеще еще был. Ну, в принципе, почти. Ну, в общем, что мы делаем дальше? Если сняли ресивер,
клапанную крышку. Так он по внешнему как будто вот этот вот тертый. Так, ну в общем сейчас снимаем распредвалы. И будем уже проверять. Посмотрели, ну да, там тоже черный налет был вот этого масла, пригоревшего уже. Давнишнего, надо было уже его менять чуть пораньше, что-то прям запозднился. Ну, в общем, что? Достал я распредвалы. Ну все, я открутил все вот болты. Вот они. Теперь что, берем, снимаем. Так, эту пластмасску я не стал ее снимать целиком. В общем, вот так вот ее просто отогну. И все. Так, в общем, снял и сразу ее с распредвалом. Так, ну, в общем, сразу ее сдернул. Распредвалы остались тут, потому что за счет сальника держались они. Ну, в общем-таки, пускай пока тут остаются. Смотрим, что у нас тут. И попробовал, как в интернете говорили, типа пальцем, который прожимается, гидрик тот и рабочий. Прошел я их все они одинаковые, никакой не прожался, все твердые. Купил 2 гидрика, так как все не стал покупать, это очень дорого, да и смысл. Я знал, что мне стучало какой-то 1-2. Просто надо было его найти. Но так как они все были одинаковые, я их даже и не стал ставить новые. Я их просто тупо сдал назад. А с этими что я сделал? Я их распотрошил каждый, помыл, почистил и назад собрал, залил маслом, воздух выкачал и назад все поставил. Так, ну вот, один я уже вытащил гидрик. Вытаскиваем второй. Вот он. Переворачиваем. И также все сейчас вытаскиваю. Занесем в дом. Ну и буду их все разбирать. Прочищать, вычищать. Смотреть, что у них внутри. Грязные они или нет. Возьму вот эту тоже все отмою, вычищу начисто. Тут, конечно, все почистим, весь герметик уберем, почистим. Ну и уже потом будем собирать, смотреть, что да как. Вот новый, 2 штуки я взял. Попробую, не знаю, найду я ли тот, который навернутый, либо нет. Либо просто эти все установлю. Не знаю, посмотрим. Ребят, ну вот не знаю, нашел я это или нет. Ну вот смотрите, вот эти я все повытаскивал. У них везде масло, все смазано. А вот этот я вытащил. Так, где он? Вот он. Он абсолютно сухой внутри. То есть, я так думаю, смазки там не было. Может, он из-за этого и стучал. Вот тут в этом. На, сейчас получше попробую как-то заснять, сфокусировать. Вот видите, в левом масло есть, а этот сухой абсолютно. Не знаю, может это и он. Может канал забитый. Но мы сейчас будем все вот эти каналы
прочищать тоже, компрессором продувать. Так что я вот вытаскиваю их все. Вот в итоге все их поснимал. Ну, в общем, верхний ряд все смоченные, все нормально, гладенькие. Так, впусканные вот эти два тоже гладенькие, нормальные. Остальные вот эти все идут прям сухие. В общем, таки смазки у них не было. Возможно, они не стучали. Может быть, каналы подзабились. Надо вот тут есть дырочка. Вон она. И вот отсюда вот она подается и туда. Возможно, они забитые. Ну, в общем, будем все чистить, отмывать, продувать. Ну и посмотрим, что у нас в итоге выйдет. Почти вылезла. Ебет током. Кидаем в масло, это все вымываем. Пружинка. Вон, видишь, канавка. Оттуда масло поступает. Вот хуйнюшка тоже снимается. Под ней шарик он. Он нажимается. Открывается подача масла. Теперь на шарик нажимаем. Уходит туда. И воздух уходит. Подливаем масло, чтобы воздух по-новому не хапанул. Еще раз так же. Наливаем сюда теперь масло до полного. Вставляем его на место. Все, надавливаем, отсюда вылазит лишнее масло. Все.
Все, он готов. Очень прекрасно. Ну вот все, я закрутил. Герметик где тут повылазил, ушными палочками убрал его. Сейчас еще поставим заглушки. Тут вообще все тоже намажем. Так, герметик еще вон сколько осталось. Вполне хватит на клапанную крышку. Прежде чем наносить, надо его будет обезжирить. Вот обезжириватель. Ну вот заглушки тоже помазал герметиком и молоточком забил аккуратненько. Лазит хорошо. Все, вырубай. Прям чуть намажь, ты по пальцам размажь. Ему сейчас у меня руки, блядь, грязные нахуй. Подтряхивает что-то руки. О! Все. Делаем на века. Мажем, блядь. Герметиком вечным. Даже осталось чуть-чуть. Как раз на нижние сальники. Если бы меняли. Что-то он засучается. Вот и готово. На сегодня хватит. Надо идти водку пить. С молитвами, чтобы она завелась. Mambo, mambo italiano. Вот это поворот!